Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Є проблема з ситуацією в місті Часті соблюдення громадського порядку і збільшення преступної діяльності. Тобто, може бути по статистиці, у нас і нету. увеличение преступности, но я очевидно вижу, что есть проблема. Например, мы когда посетили кинотеатр ⁇ Спутник позавчера, ⁇ позавчера, то собственник, которого мы обязали через сессию обеспечить непроникновение посторонних лиц в это здание, столкнулся с тем, с чем он не сталкивается в Крем-Рагу. Он столкнулся с тем, что люди, которые работают на обеспечении, скажем, непроникновения в это здание, то есть делают кладку шлакоблочную. В этих людей молодые люди начинают в 12, 14, 15 лет бросать петарды. Днем, вообще днем. Ну а то, что там делается в этом кинотеатре «Спутник» помещении, ну там, я так понимаю, несколько десятки молодых людей, которые, кстати, ведут себя очень агрессивно. На мое замечание была агрессия, то, что называется сыкаться начали. Вот. То есть, ну, вот такая ситуация, она недопустима. Причем это длящееся это такое противодействие, с, скажем, с желание обеспечить порядок в этом здании. Я так владею информацией, что там творится и почему там творится и кто там за этим стоит. Вот. Но хотелось бы все-таки, чтобы полиция в этом направлении поработала собственник, который это здание выкупил и который добросовестно, выполняя решение сессии, кладет шлакоблок. Шлакоблок не удалось положить, потому что стену шлакоблочную завалили. Два раза он выкладывал эту стену, два раза эту стену молодые люди заваливали. Заваливали просто. То есть это он свое здание хочет обезопасить, а ему не дают. Ну, вчера были работы по завариванию арматурой, металлическими прутами, скажем, всех проходов. Вот. Ну, вот хотелось бы все-таки полицию послушать в этом направлении, потому что у нас в центре города стоит объект, который является местом сборища неких молодых лиц, людей, которые там непонятно чем занимаются. Вот. Причем ведут себя очень агрессивно. Прежде, когда сотрудники полиции делали им замечания, они на сотрудник полиции также агрессивно реагировали. То есть я не понимаю, мы вообще ничего не можем взять. Но вот тот человек, который собственник здания, он говорит, ну если в мое здание, которое будет зарешочено за все, кто-то проникнет, ну я как бы, говорит, он, я волен поступать с этим человеком по-своему, уже проник на мою территорию. Если он будет еще на меня там бросаться, то ну, люди, которые будут охранять это здание, ну они будут тоже совершать действия, которые называются необходимая оборона. В конце концов. Превышение, если будет, ну такое дело уже. В данное время выдвигается человек по форме, будет обеспечивать присутствие правоохранительных органов там. Если не дополнительно нужно будет обеспечивать еще приданные силы, выдвинем тогда следственную оперативную группу. В ночное время суток, естественно, мы не сможем патруль организовывать, потому что у нас полностью не укомплектован штат. Вот реагировать следственная оперативная группа опять же. Патруль я тоже мобильно не могу предоставить, потому что единственная машина осталась, которая обеспечит выезд дежурной части. Все. Все автомобили, которые у нас были до этого, находятся в ремонте. Одним автомобилем мы весь город не можем как бы, охватить. Но при необходимости, конечно, будем выдвигаться и обеспечивать охрану общественного порядка, если касательно спутников. Есть предложение от общественных организаций, которые присутствуют здесь, некоторые из которых в уставной деятельности имеют право принимать участие в охране общественного порядка совместно с полицией. Есть предложение до конца недели разработать план заходов по патрулированию, который позволит, по крайней мере, хотя бы снизить какую на какую-то часть лесную преступность. То есть я предполагаю, что это будет совместное патрулирование. Готовы здесь? Вот организация их назвал присутствующие. Вот уранчики. Это люди, которые действительно способны обеспечить порядок. Есть яструпы, люди, которые занимаются единоборствами. Некоторые из которых послужили в том числе в спецвойсках, отслужили в том числе правоохранительные органы. Есть казачество у нас. Есть желтоводское общество рыболов, Рыбаков. Там тоже взрослые люди. Все. Есть предложение, совместным усилием, даже если каждая организация выделит хотя бы 10 человек, это будет 20-30 человек. Это для полиции, в принципе, это у, сила, которая позволит вам с вашими недостаточными ресурсами человеческими тоже каким-то образом увеличить, э, с, ну, обеспечить порядок в городе. Илона, Я только за, но единственная просьба, собраться у меня тогда или где-то еще на территории, нейтрально, потому что, как бы, если уже... Более детализировать эти заходы, то надо встречаться где-то и действительно обсуждать, сколько от какого общества будет человек и на какое время тогда будем планировать. Я хотя бы по одному человеку в день буду предоставлять, потому что у меня сейчас в штате 36 человек. Из них 12 заступают каждый день на сутки. Значит, мы инициаторы этой акции. Значит, хотя бы надо показать, вывести громадскую по общественность, показать, что мы имеем силу какую-то прокурированию. Уверен, что преступность сократится сразу же Да я так понял, ну, вам лично оружие не надо. Вы... Не вы... надо, нет. Ну нам, в принципе, ну как. Нам надо, значит, чтобы были работники милиции, какая-то часть и где-то... Ну, мы, я думаю, что оперативную разработку сделаем в штабе, когда потом все это. Насколько известно, вы, скажем так, владеете едноборство и в том числе вы бывший сотрудник милиции, да? Так точно. Как? да. Речь идет вообще об уличной преступности. Я отдаю себе отчет, что преступные синдикаты или там еще какие-то группы серьезные, это мы не сможем побороть, это понятно, это объективная реальность. В данном случае речь идет об уличной преступности, то, что просто может захлестнуть город. Это нападение по отбору телефона мобильных это кражи с подворьем, это вот бесчинство молодых людей в кинотеатре «Спутник», это уличные еще какие-то проявления. Я хотел бы задать вопрос небольшой к нашему начальнику милиции, полиции Ивану Владимировну. Это хорошо, мы будем охранять наш порядок, но один единственный вопрос, который мне зададут участники АТО, сейчас у них всех на устах. Не так давно произошел инцидент между работникам полиции и участникам АТО. Скажите, пожалуйста, ну как, как этот инцидент сейчас, как оно происходит дальше, и, ну, по сути дела, работает ли следователь этот ну, дальше? Ну, Во-первых, к вопросу патрулирования это вообще никакого отношения я, нет. Я, Если я... вы задаете такой конкретный вопрос, я на него отвечу. А по поводу патрулирования... Патрулирование, потому, потому что связи. мне нужно будет привлекать людей, не только афганцев, но и атошников. Они члены моей организации. Поэтому я, я чувствую этот вопрос, который... Я понял, был... это чисто субъективный вопрос. Отвечу. Я, Но, мне надо знать, Данным разбирательством занимается областная прокуратура. Следователю в педозрении он не отстранен от должности в связи с этим продолжает работать. В данное время он исполняет началь... обязанности начальника следственного подразделения. я услышал вас. Спасибо. Сергей относительно патрулирования есть возражения принципиальные? Нет, конечно. Нет Ваши... конечно. А кто вы принять участие? Да. Если вам действительно потребна эффективная реклама... Телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.